Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня приехал на такое вот место Поле Я тут уже был В прошлом году Сейчас покажу это поле Такие вот все полы Это уже хатки Село А где я? А вот и я на долинце Медальку За храбрость четвертой степени Приподнял Серебряних. Така вот местность на сьогодні. Містинка доволі цікава і доволі велика. Тяж туди до зеленого йде, до трави до зеленої, потім ще там ціле поле в два рази більше, ніж це. Така от місцинка на сьогодні. Ну що, будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. Все що буде по ходу попадатися, буду вам показувати. А мені з такої от ямочки. Така от ямочка. а ти зеленою травочкою я так зі загом все пройшов. Зараз покажу які находочки були перед цим, що я не показував. Таких вот три поздних совета вытяну. 5 копеечек 61 года. Копеечка там 70 кости. 2 копеечки 63 года. Таких вот три монетки поздних советов. Ну а ты отдала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка такая. Ладенка. Да яка-то интересна ладенка. Тут хрестик. І тут непонятно що. Ще я не протруй получше, покажу, що вона за ладенка така. Таку от ладенку видала. вот находочка. Жалко, конечно, что без ушка. Ушко надломана. Но сохранчик такие все бодренькие в ней. Такая вот находочка. Ну все, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки. Дала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что воно за находочка такая. Походу перстенечек маленький. Такая вот находочка. Сейчас его протруй, получше покажу, что воно за перстенечек такой. Такого вот перстенечка выдала. С какими-то точками. Такий вот перстенечек. конечно, обломанную все с Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что вон за монеточка. Непонятно. Сейчас я на протру про лучше получше покажу, что он за монет. Такую вот монеточку выдала Походу 1796 год. Все, 9.6. 6 Екатериновскую монетку. Это походу полушка. Такая вот монеточка емочка. Ну что? шукаем дальше. А мы не с такой вот ямочки дала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что он за находочка такая. А, все вон. Ходу трояк. Три копеечки. 38 -го года Такая вот монетка. Ну что, шукаем дальше. Друзья, всегда копайте слабые сигналы на Деусе. Было 7-9, а мелодия нормальная была, та что надо, с перебоями что то то путное. И дала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что оно за находочка. Кусочек серебряной сережки. Такая вот находочка. Обломыш от серебряной сережечки. попробуешь попробуй что ставить. Ну что, шукаем дальше. А мы не с такой вот ямочки на маленькой. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что он за находочка такая. Канинка. Такая вот канинка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дало такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что оно за находочка. улочка с якорем. Такая вот находочка. Средине железа. Ушкоструху. Такая вот пухочка. Ну что, шукаем дальше. А мы с такой вот ямки. Дало такую вот находочку. Сейчас будем двигаться, что у нас за находочка такая. В ходу железный поясок на Застежка. Такая вот железная застежечка на ремень. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дало такую вот монеточку. Сейчас будем дивиться, что она за монетка такая. колхозный советик, походу. И без за все, что 61 год. Да, 15 копеечек 61 -го года. Такая вот монетка. Ну что, шукаем дальше. А мне в такие вот ямцы выдала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка такая. Канинг, Такая вот находочка. Ну все, шукаем дальше. А мы не с такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем делать, что у нас за находочка такая кладу колечко. Такие вот колечки. Ну что, шукаем дальше. И что, сигнальчик был верховый, жменько и взял. Так монетка и выпала. Сейчас будем делать, что она за монетка такая. СССР. 15 копеечек. Сорок год. Такая вот монетка. Ну что шукаем дальше. А мы не такой вот ямочки. Дала такую вот находочку. Сейчас будем двигаться, что у нас за находочка такая. Походу монетка. непонятно. Сейчас я на ней протру и получше покажу, что у нас за монетка. Вот монетку выдала. Немецкую алюминиевую. Десять и все. Десять чего-то. Такая вот монеточка. Все, шукаем дальше а мне с такой вот ямочки дало такую вот находочку сейчас будем дивиться, что у за находочка такая походу харесть такие вот я его протру, попытаюсь выровнять и покажу, что за находочка. О, вот крестика выдала. Хорошо. Шукаем дальше. А мы не с такой вот ямочки дала такую вот находочку, сейчас будем удивиться, что он за находочка такая цикала, хрестик серебряный, такие вот хрестик. Сейчас я его протру и получше покажу, что он за хрестик такого вот, друзья, замечательного хрестика дало. Видно, что оно в эмалях, буковый. Такий вот хрестик серебряный. Проба, оно 84 АС что-то стоит. Там в середине что-то ММ. Что-то такие. Да, ММ. Такие вот замечательные хрестик. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дала такую вот находочку. Сейчас будем делиться, что вон за находочка такая. Монеточка. Копеечка. Года. Сейчас я покажешь и покажу, что вон эта монетка. Такую вот монеточку выдала. Одна копеечка. 1898 года. Николая второго. Такая вот монетка. Ну шо? Шукаем дальше. А монет с такой вот ямочки дала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что вон за монеточка. Такая. Так. Походу, одна-друга копеечки. Да, Николайчик, второй. Одна-друга копеечки должна быть я на и протру и получше покажу, что он за монетка такая. Такую вот монеточку выдала. Одна другая копеечки. 1897 год. СПБшка. А с этой стороны вентилевщик Николая II. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. Друзья, еще одна монетка. Прямо с самого верху все лежало. Такая вот монеточка. Тоже одна другая копеечки. Походу. Сейчас я ней протруй получше покажу, что за монетка. Такую вот монеточку выдала одна друга копеечки. 1897 год, походу, такая вот монетка. С этой стороны вензелечек Николая Дорогу Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дало такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что она за монеточка такая. Советик две копеечки тридцать шестый год.